Махито, Мама! спаси меня. Мама! Я уже иду! Махито, с этого дня я твоя новая мама. Здесь порой происходят очень странные вещи. Махито, спаси меня! Столько людей погибло, и раненых было много. Глупая птица, приказываю тебе быть его проводником. Откуда ты пришел? Это море проклято навсегда. Будьте начеку и помогайте друг другу. Махито! Махито! Махито, я ищу того, кто займет мое место. Это ты? Что ты здесь делаешь? Спасайся, Махито! В моем мире еще много недоделанных дел. Махито, ты хотел бы продолжить мой труд?